i uh -huh. Люди, они приехали посмотреть, все ли это нормально, и а, нет, нет, совещать. никаких драк. Они нет, да, нет, они нет, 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 Я нет, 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 по поводу Никаких, вопросы никаких Ребят, никаких, давайте, никаких нет, никаких нет, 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 Я тоже могу стоять так с зубинкой, блядь, не махать мы не выражаемся. не сиди мне глаза, я тебя прошу. Здрасте. Пошли, пожалуйста. Так, я не с вами, я не здесь. Я вообще зашел. Да мы не про Идите, я пару слов. У Вас на пару слов. Я в телек попаду. Мы находимся сейчас на текстильном в Херсоне. В Херсон это Украина, я считаю. Это мое мнение, это наше мнение с нашими ребятами. И наши ребята, 81-я бригада аэромобильная, тоже так считают. И здесь просто происходит, мы зашли, здесь, в общем, как сепаратистское настроение такое, бывшие регионы эти, которые подкармливаются этой же политикой, финансируются, бог его знает кем, этими депутатами, которые сейчас повернули шапки в другую сторону. Ну вот такая ситуация, и мы это решили на корню срезать, чтобы такого не было, на, как сейчас на окраине, чтобы не было завтра в центре. Сепаратизм проявляется в том, что они провоцируют народ просто этими своими ленточками георгиевскими. Это ж вообще, в принципе, они убеждены, что эта история, это не совсем не та история, которую преподнес им Советский Союз. Не им и нам, я тоже это верил. Потому что я тоже родом с СССР, я это понимаю прекрасно, но дело в том, что это самая простая провокация. Это будоражит людей не вашими родителями? Не ну что, а где вы ему, э, Сколько ему лет? Совершеннолетний человек О, или Николаевич, Тут еще не нашему несовершеннолетнему э, Представителю организации продали сигарету И вот ваши представители из Николаевского РАВД Сейчас э, С выражением лица, как вы нас все достали Ну как бы пытаются Сейчас по закону с родителями ну, Не, не да. было такого Но... Нет, это я знаю, но тут такая немножко реакция была, как вы нас все достали, и только камеры как-то камеры, камеры начали немного, тут просто есть операторская, немножко такая реакция. У меня вопрос, кроме родителей, кто еще может быть? Чек есть и пачка сигарет и не совершенно видим. И родители в данной, в данной ситуации сегодня мы же не опрашиваем в детей Хорошо, давай. Там еще собираются Пройдемте со мной Бригада там да. целая Нет 行かず。 в мене все тут добре, на район у нас все, буквально, я вам расскажу, короче, по-русски, на все хорошо, без всяких приключений, совершенно все отлично, так что я вам Если могу сказать, вам вот что... такую пригоду, просто приехали, подивиться, как у вас а вы, а, а вы с какой-то целью к нам приехали? Uh, у нас так. все хорошо. Так. С какой? Uh, я залите... тоже поснимаю, можно? Конечно, будь С какой целью там uh, при... мы к нам приехали? Мы, взагалі, займаемся патрулированием места на предмет сепаратистских заходов. Я вам скажу одно, что у нас так сильно поселки довольно все таки хорошо. без всяких происшествий, никаких драк, никаких конфликтов у нас не происходит. Чудово. Но вы приехали переконаться, потому что это наша обовязка. Но вы приехали сразу а вы откуда 30 человек, да? Не больше? Сколько вас было? Еще раз. Сколько вас? У нас была одна машина. Одна машина. сколько сколько, вас людей? Еще раз. Людей сколько вас приехало? Вы чуете, Нет. Четыре людини. Я вижу тут... Сколько? Человек

Тому що тут не одна машина? Ну, не одна машина. Ви сказали, що одна машина, це чотири чоловіки. І у нас тут ніяких конфліктів не А нам було цікаво, тому що діхали. Цікаво, цікаво, не цікаво. Їм треба знімати. Ти що знімаєш взагалі? Ти знімаєш. Бери камеру, дядя Зеленко. Бери камеру. Бери камеру, говорю. Бру, що це за балаган? Так я говорю, що це за балаган? Наші пристоїть вопрос атвір. Швидше тимчасова виконуючи обов'язки голови права сектора Херсонської області Наталія Ветріч. А ми виїхали сьогодні, 9 травня, на виклик з приводу того, що а в магазині продавці були з Георгіївським стрічками. Ще вирішили зробити контрольну закупку. Тобто, а, хлопець, який є неповнолітнім на наше прохання, купив собі пачку цигарок. А продавчиця не спитала документ, який засвідчує його особистість, і продала на повнолітньому це. З цього приводу було повідомлено правоохоронні органи, складена заяву протокол з моїх слів, тому що я була свідком цього продажу. Є товарний чек, і продавчиця зізналася, підтвердила цей факт. Тобто, завтра будемо спілкуватися в Дніпровському райвідділку, і. Хочемо, щоб було певне покарання і розуміння того, що не повнолітні, не алкогольні цигарки продавати не можна. Мене били.